Он на расширение абсолютно не подойдет. Если его провести подряд, порядок, у него есть. Он вообще там, там документы нет. Вадим, я вам в течение месяца звонил, хотел узнать, как он услышал эти вопросы. Он не четко ответил. Саш, никогда не знаю, найти не буду. Мы если бы это делали, если бы сейчас составили. Значит, он не нарашивает. Мне говорили, что кто-то с ноги, да ищите ноги. Вот я и стал, нашел что-то действительно. И доклад был. Он бесплатный, он даже не хозяева есть, ну что, он ничего не дает

Семен Липович, кто за пищу? Питер Матвей, задачный проект, лично Кто за? Кто против? Кто утримался? Лишний проект, работа была. Я за. Да. Андрей Алексеевич, доступное питание. В этом случае, в данном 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 случае, Продовжує роботи залучення для бюджетних коштів на території СЕЛІ. Нам випав така можливість про участвувати в конкурсі, який був оголошено на окупованих територій. Цей конкурс проводиться за підтримки міжнародного благодійного фонду відродження. Департамент Соединенные Штаты и Америки состоит в том, чтобы создать дополнительные возможности для населения, для зарабатывания денег. В рамках проекта предложенного на, на территории Кускового совета будет создан небольшой центр, в котором он может проходить одновременно обучение около 20 человек. Это будут люди, военные э -э, АТО, э -э, временно перемещенные лица, э -э, молодежь поселка, которая получит знания от современных ректоров, тренеров Потом по вопросам, как организовать бизнес, как правильно написать бизнес-план, как правильно подать заявку для получения финансирования из государственного или какого-то коммерческого источника. Кроме того, что будет создан такой центр, в проекте предусмотрены деньги от правительства США для финансирования самых лучших, то есть предполагается создать трех, группы, что пройдут обучение. Самые лучшие проекты, которые будут отобраны, они, возможно, сразу же уже получат финансирование от этого центра. Общий бюджет проекта составляет 130 4 тысячи долларов США. Ой, хорошо. Да. Из, из этих денег Песочинский поселковый совет э, предполагается профинансировать 7000 тысяч долларов США. Эти деньги будут э, необходимы для организации этого помещения. То есть это э, проект будет длиться с 1 ян... жовтня 2017 года по 3 червя 2019 года. Деньги поселкового света нужны для организации помещения и оплаты коммунальных услуг. Все остальное, оборудование, компьютеры, наглядное пособие, финансирование, обучение, берет на себя контракт и дорожные. Час ли доходит? Сейчас ли дом подходит? Полтора года, да. Чем возможно потому что, в принципе, дублируются несколько э, роли центра занятости, которые есть у нас кстати, в Качевском районе. Но э, этот проект э, дает возможность, во-первых, предоставления высокого статуса без работного обучения здесь. Плюс здесь может быть возможность получить образование молодежи, старшеклассники и тому подобное, чтобы они уже окончили школу в четко написано

Участь зазначення проект. Хто за? Хто проти? <пробітник> Дякую, що <Шо>, депутати. Шановні попадали. Я питаюся до у вас коли є якісь. про, операцию. Заслуженный, заслуженный э, как бы, работник, работник пожарной охраны Золочевского района, ветеран труда, обратился, сделали операцию, да, да, да. заплатил 70 тысяч гривен. Да, обратился, он, он, он сейчас Савельева нет, он тоже обратился на 20 тысяч гривен. Мы не понимаем, потому ну, что нет Савельева, потому что вопрос, кто на мы не понимаем, сколько он

Вопросы еще есть какие-то. Но ну, ну, есть в риск. Вот, да? да. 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 я, я столкнулась я вот с таким, на... там, сейчас две недели, я пишу акт и описываюсь за мусор. Вот нет здесь коммунальщиков, но и, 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 что за толка. Да, ну, ну, я хочу сказать, что в 2013 году я с представителями коммунального хозяйства ходила по своему участку на заключали договора на месяц прежде всего. Ну, первое, что заключали на месяц эти договора. Потом их не продляли эти. Кто хотел, тот продлял, тот платит и все. А кто, ну, вот, например, вот такие конкретно, Засинка, у меня умер. Три года ему начислялись за деньги. Приходят, сообщили в... Коммунальное хозяйство, копии все дети старснейки предоставили, тем более ему считали, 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 насчитали теперь ему долг. И сказали, оплатите. Вот, тогда второй марначев ну, у меня такой тоже на участке, он не продлял это. Ему тоже 1200 насчитали там. Э, мусор, конечно, у них есть, понимаете? Конечно. Но машина, да не выставляет, машина ни разу не подъехала за два красноармейский меня точно не подъехала до Билана ни разу машина соседи подтверждают тоже и я вот пишу от яска, Алина Владимировна там говорила Алина она? просто да, да и у меня Семья. Семья. куда Семья там куда? ну они там уже вот когда вы они там на <тол> а не же, а ну должен, а знать, что а это должно, обязательно должен быть Ну у него этого не было, а ему выставили вот это. Теперь вот соседка, Александрович, ну он что он Там ничего нет, никого нет. Все умерли. с вами согласен по каким-то вопросам. Это к этому вопросу в понедельник, самодирующий из мы сядем, разберемся, у нас будет коммунальный, коммунальный день, по по в 11 часов. Подойдите, будут представители коммунальных служб, которые занимаются вывозом, да? Мы попросим Игоря Ивановича, чтобы был Святослав Иванович и взял полностью реестр всех договоров. И мы давали такое же вручение отработали все договоры. Но то, что, уважаемые губернаторы, должны люди продлить за вас мусор это однозначно. однозначно я вам скажу более Но, того, не если, не есть. если мы до 2 августа имели полное право давать финансовую поддержку на мусор вывоз на жить на тариф ЖКХ, то сейчас чтобы дать финансовую помощь нужно согласовать с антимонопольным комитетом города киева так вот если люди будут платить за вывоз мусор магачево и так, и так далее и остальные мы просто вообще отменим вывоз мусора и мы опять зарастем да, мусор. Да, когда не не нет, когда уже нет, что это они говорят, а мы это все у нас новый идут, мы не можем это ликвидировать. Нет, для как в Бхакти? частный сектор. Обязали, и, обязали да, и, и все. Обязали все. Короче, публичный доллар. Значит, уже, если вы не обратились, что он против, значит, уже будет рассчитывать по количеству. Понятно. Я точек. в этом договоре тоже прочитала. Там и, такое и есть, и вот такой договор, и что если не, заключает договор, не продолжает, то он механически, то есть, то есть,

если действительно человек умер и так далее, то скажу, что люди обращаются да. к ЖКХ и учат изменения. изменения. Да? Здесь можно сделать перерасчет. Если ЖКХ насчитывало на 3 человека, а кто-то умер, осталось 2 человека, то сделать прирасчет просто за двоих. И вот и все. Здесь ничего, ничего здесь страшного нет. Но мы, Песточинский поселок совет, не можем ходить. У нас более чем 8 тысяч договоров с коммунальными предприятиями, более 8 тысяч. И мы не можем каждые 8 тысяч корректировать, знать, кто умер, а кто не умер. Почему по электрике люди все платят? Потому что придут, через 10 дней отключат. Почему по газу все платят? А за вывоз мусора платить, получается, не нужно. Но я хочу обратиться. Крики? Проработайте да. с вашими избирателями, пускай платят за вывоз мусора. Иначе его просто не будет. Вывоз мусора на выходе 20 тысяч гривен ежемесячно люди платят. В лучшем случае 10. Откуда брать 10 тысяч да, еще? Да. разницу. Откуда? Вот скажите мне. А я говорю за все, что платится у нас, если у нас домовладение порядка 7500 тысяч домовладений, из них заключенных товаров 1,8 тысяч. А чего в Харькове все платят? Что ты санкции выводят? Меньше, чем 30% заключенных товаров. Да,

Честно честного как Потому что согласно за новому законодательству, они должны быть экономически обоснованы, Экономически обоснованы. А как, за за платят? как заставить? Но Если не платят, то не будут. забирают этот мусор. мусор. Ну как не забирают? Они привезут на поездку. что Не забирали мусор, говорится, с квартирой, пучечок не платили. Образовалась свалка. Пришла экономическая служба, что права Михайловича на 1700 гривен. Не забрали мусор. С что время 1700 гривен человек заплатил за то, что мы не заразили не мусор тех, кто не платили водонаросла. Дальше вот поэтому тут, здесь нужно четко. Если нечем платить за у вас мусор, пройди получи материальную помощь. Опять же через депутат. Вот нет оплатить. иди, в форму напиши материальную помощь, за день 500 гривен, это хватит на два вот, на года. На 2 года. На два года хватит. На два года 500 гривен, я не, да не потому что люди а привыкли, Не, не, не залог а а за на землю не платить, не залог на недвижимость не Мы так не сможем дальше. Понимаете, не сможем. Если раньше у нас была такая возможность. С 1 января не сможет. А у нас еще есть скважина роща, скважина равиновка, суперубыточная, суперубыточная. КНСК на Кена которые которая дают только по э, минус 12 тысяч гривен по заработной плате, потому что там у нас операторы и сторожа круглосуточно дежурят. А как заставить? Начислений э, по КНС, по районам, по 4 тысячи, а только зарплата 12. 000. 8 тысяч Откуда И да все. Да, я всегда понимаю, что он зайдет. Он зайдет, вопросов нет. А? Беру, На... беру информацию от фактового совета, что это. Представляете, пускай приносит. Нет, Зачем вы в Во все сутки. Во все сутки. Каждый месяц у меня... По детским вопрос. Масштабные еще в Коммунальные предприятия и абсолютные ремонтные площадки. куда что все и бросали. Делайте что? Все детские площадки, которые существуют, на территории Песокового Совета, закреплены законодательством за поступовые там, те, которые еще не успели перевозить. Если у вас такая ситуация, где детская площадка недоброкачественная, недобросовестная, Значит, докладывайте и будем докладывать. если на 4 года и разу не будет простой Надо провести, наверное, ревизию площадок. На каждом, каждом депутате площадка проехать, посмотреть, подкрасить. покрасить надо, может, надо что-то поделать. что, что я должен жить, и Я думаю, и вам тоже обращаться. Александр Ильич, эта задача ставилась еще три месяца назад. Нашим делегациям на предприятии. Если в основном ставилось 6 не ответственности, если, не дай Бог, ребенок какой-то породится на детской площадке, они будут отвечать в том числе, иметь уголовную ответственность. Если до них это не доходит, объясните им еще раз. Еще раз. И не пускай отвечают на работу не просто раздавать задания директора коммунальных предприятий Песочинского посудового совета. Максимум, что какая польза от коммунальных предприятий, это написанное письмо, что нам необходимо отремонтировать крышу. А что они для этого сделали? Составили дефектный акт, вышли пообщались, или может через текущий ремонт попробовали сделать. У нас эта работа не ведется. То же самое по детским площадкам. Олег Александрович лично объезжает детские площадки и смотрит, где аварийная ситуация, где, где, где нервы. потому что я переживаю за детей. Директора наших коммунальных они очень большие люди, они этого не делают. Поэтому вот я этот вопрос, действительно, я этот я вопрос вверху. очень многое. Очень многое. Дело это завалится. Как, какие я еще разобрал. вопросы? так, да, ну, вот станция, железнодорожная станция Песачин, но ну, она не, наша. Там вот этот мост, они же, ну, вернее, станцию у нас когда делали, Через мост переходишь на, на ту сторону, и там один выход, они завалили его, и он не работает. А вот сейчас, 1 сентября, дети пойдут со стороны рощи в школу. И получается, что там мост у нас как бы наполовину не работает. Вот можно как-то написать железную дорогу, чтобы они доделали ремонт моста. Сделайте депутатский запрос, чтобы вы нас И

Районная администрация, все бюджетные организации Харьковского района участвуют уже на протяжении двух недель. Очень хорошо помогает нам фонд Тараненко депутат со своими, со своими работниками, которые в принципе ежедневно участвуют в озеленении, наведении наведении порядка, независимо от того, что они являются командой предприятия. Также помогает КП -то «Ритуал», тоже в земляных работах. Червона Владимировна сегодня давали людей. Детские садники, ноздрина Сычева, также выделяли людей. Писачинские коллеги, также те учителя, которые переводятся, они распустили, чтобы они участвовали в виде Поэтому большое за это спасибо, кто участвует в помощи. И также хочу обратиться, если у вас есть желание и возможность пожалуйста, мы сообщим вам, обзвоним. Это пятница, суббота, следующая, чтобы поучаствовать в наведении порядка. А также хочу обратиться к депутатам предпринимателям. Харьковский районный совет практически завезли сегодня больше 30 горшков с цветами от районного совета. Также, если у вас есть депутаты предприниматели, тоже Просьба приобрести внести свою лепту в создание комфорта для наших детей. Я я я Если у кого есть возможность финансовая. Понятно? Да. Также Курорский ДСК сегодня тоже помогал, уже телевизор подарили для школы. Будут также делать ну, стандарты, верстаки для школы. То есть мы сейчас обращаемся ко всем, обратились к Холдингу тоже, чтобы поучаствовать и в озеленении любого устройства, в асфальтировании. Обратились тоже к коммерсантам, которые, чьи прилегают территории, а к магазинам, для, для того, чтобы оказывалось содействие, было устройство и да. территории школы, и ближайшей территории. Я думаю, это мы делаем об общее дело, и а нам люди скажут спасибо. А почему? Потому что действительно это первая школа за 12 лет, которая построилась в Альпинской области. Действительно, будут первые лица Украины, нашей державы на ее открытии. Когда это будет, мы вам тоже сообщим. И также вас всех приглашаем на 1 сентября на Галилею участвовать в празднике 1 сентября в открытии новой школы. Поэтому, еще раз. А у нас же праздники будут тоже, да? У вас, да, у Писачинских коллег, у Писачинских коллег школы открыли. Однозначно, да, у вас. А ты не на самом Черный день капиталил. На сегодняшний день, мы, день, уже имеем информацию о том, что в физической среднюю школу мобиль записано 635 людей. Поэтому из них как первых голоса из них 4 5 класса, из них 3 2, 2 класса, 1 10 класс. Поэтому люди поверили, люди верят, что есть результат, и дети записываются, записываются, записываются в школу. Если вопросов нет, ну, объявляю сессию закрыт, закрытую. Спасибо вам большое всем за работу. Если какие-то у вас вопросы, есть личные пожалуйста, подходите. Если вопросы по коммуналке, каждый понедельник в 11 часов мы рады вас встретить, для того, чтобы вы лично задали вопрос коммунальным службам, заместителям по ЖКХ. Те вопросы, на которые у вас больше всего волнуют. Потому что больше всего вопросов это коммуналка по первом месте, во второй вопрос это Наталья, и третий вопрос это устройство детский сад. Детский сад, я тоже свои объясняйте избирателям и жильцам о том, что детский сад мы зачисляем в конце мая. В мае у нас есть Мы в мае мы проголосуем список, зачисляем. Если по спискам мы не поплатим в детский сад, мы в мае зачисляем исключительно по очереди. Если не у вас положено 30 человек возрастом 2015 года рождения. Ну, Если они в сентябре не придут, то в октябре, конечно, мы дочистим город и континуем. Это будут участники дома, работники поликлиники, работники в средней школы. Мы дочистим. Мы зачистим в октябре. Только лишь после того, когда мы увидим, что первое.